Мне его титул нужен. Герб! Ну, для чего тебе герб? Нужен. Дед мой сапожником был. За 3 абаза 7 пар сапог шил. Отец зубами дратву тянул, водоросом чувяки зашивал. А я буду тестем князя Панчашвили. В карете с гербом буду ездить. Сзади слуга, спереди герб. Ты купца Адамяна знаешь? Ну, а Адамяна кожей торгует. Ну, знаю, его дочка за троюродного брата князя Гагидзе вышла. Так Адамян теперь меня не узнает. Руки не подает. Кожу не продает. Ай. Представляешь, что теперь с ним будет? Я теперь везде и всюду герб смогу поставить свой. На ковры, на посуду герб смогу поставить свой. Векселя давать и суды отправлять я письма буду на бумаге гербовой. Будет герб над лавкою моей, на слуге стоящем у дверей. С гербом я пойду в баню и в духан. Пусть от злости лопнет, лопнет Адамян.